Buenas tardes. Nuestra invitada del encuentro de hoy ya es un segundo encuentro con los dramaturgos. Y aquí tenemos a la dramaturga rusa Yaroslava Pulinovich. Buenas tardes. Le agradezco mucho por aceptar esta propuesta. Nuestro ciclo se llama Rusia reflejada por la dramaturgia rusa contemporánea. Es un tema bastante amplio, pero me gustaría empezar por cómo usted ha entrado en este mundo de la dramaturgia rusa. Pero antes quisiera decir, ¿por qué es tan importante y es tan necesario leer sus obras de teatro? Siempre me interesa lo que hacen los escritores y los dramaturgos de de todas las regiones de Rusia, de Siberia, de los Urales, porque los más conocidos siempre son los de Moscú, de San Petersburgo. Usted representa a la escuela de Ekaterimburgo y también sé que usted es alumna de Nikolai Kolyada. Y Nikolai Kolyada también es dramaturgo y también es director de teatro. Su teatro tiene mucho éxito por toda Rusia, pero también fuera de Rusia, en Polonia, en Alemania. Y entonces yo creo que el hecho de que usted pertenece a la escuela de Nikolai Kolyada también es algo muy importante. Es un gran maestro. Y otro motivo que yo mencionaría es porque sus textos me parecen muy actuales, que cuentan y reflejan muy bien la vida contemporánea, la vida de la gente, sus problemas, su actualidad. Y es interesante no solo para leer, sino para ponerlos en escena, para el teatro. Luego hablaremos de esto, porque parece que todas las obras que usted ha escrito están puestas, están montadas. Y el tercer motivo, yo diría que en su obra siempre está presente el tema, la historia de la mujer, la historia femenina. También me gustaría hablar de esto, porque este tema está presente en todas las obras prácticamente. Estos son los tres motivos y los tres temas claves para mí. Si me preguntaran por qué es tan interesante, por qué es tan necesario que lean sus obras y que las traduzcan a otros idiomas, al español, por ejemplo. Pero vamos a empezar por su profesor, por su maestro, Nikolai Kolyada. Yo he leído varias entrevistas con usted y usted dice que escribió su primera obra de teatro a los 9 años. También es muy interesante. Y también me gustaría que dijera unas palabras sobre Nikolai Kolyada. Yo sé que usted cursó los estudios en la Academia Teatral de Ekaterimburgo, la antigua Sverdlovsk. En la época soviética se llamaba Sverdlovsk. Entonces, ¿cómo lo formó su maestro y esta institución en general? Bueno, yo cuando ingresé en la academia, en la academia teatral, yo no sabía a
en qué curso tengo que estudiar. No conocía a Kolyada. Yo no soy de Ekaterimburgo, yo vivía en el norte, prácticamente en el extremo norte de Rusia, en la ciudad de Salehard. Luego nos mudamos a Khanty-Mansisk. También es un territorio, es capital de un territorio, una región rusa, siberiana, también del norte. Y es una zona muy poco poblada. Hasta la próxima estación tenía que ir unos 300 kilómetros. Y allí es donde conocí el Internet. Solo podía conectarme desde el trabajo de mi padre. Y por Internet empecé a mirar las universidades para elegir la carrera. Y desde los 15 años yo trabajaba como periodista, primero en la tele local y luego en el periódico local. Y yo quería estudiar en San Petersburgo, quería irme a San Petersburgo. Y fui a San Petersburgo con 17 años para ingresar en la academia teatral, pero no ingresé. Cambió mucho mi vida, conocí a mucha gente, conocí a unos punks locales y luego volví y supe que en Ekaterimburgo, en la Academia Teatral, hay un curso que abre Nikolai Kolyada. Y mi hermana ya estudiaba allí. Yo no conocía nada, no sabía nada de esta persona, no sabía si era hombre o mujer, porque por el apellido no se podía averiguarlo. Y mi hermana me contó que era un dramaturgo siberiano, una persona conocida y además director del teatro. Y entonces decidí ingresar y solo luego supe que a él le gustaban la gente de la provincia, de las ciudades y pueblos lejanos y me aceptaron y para mí sí que es un maestro. Él me ayudó muchísimo, él me enseñó muchísimas cosas porque yo no sabía cómo se vivía en una ciudad grande. Tenía 17 años, no tenía ninguna experiencia, no sabía cómo alquilar una casa. En el primer intento de alquilar un piso me engañaron. Es que soy de pueblo, se puede decir como si fuera de una aldea, ¿no? Y él me ayudó mucho como persona, como profesor. E incluso tuve una corta experiencia de trabajar en la cafetería de la academia, pero no lo hacía muy bien porque tampoco sabía muy bien las medidas. Cuando me pedían 50 gramos de coñac o 100 gramos de coñac, yo confundía mucho las cantidades. Echaba más a las personas que me resultaban más simpáticas. Pero bueno, quiero decir que he tenido muchas experiencias y Nicolás Kolyada es la persona que me ayudó en todo. Cuando escribí mi primera obra, que se llamaba Profesor de Química, él la leyó y la envió a varios teatros y de repente me empezaron a invitar a diferentes seminarios, a concursos y para mí Nicolás Kolyada es una persona que me impulsó en este mundo de teatro. Yo creo que si yo fuera periodista como quería cuando era más joven, yo creo que mi vida no sería igual y tendría muchísimas más decepciones. Vale, muchas gracias. Yo sé que hay un festival, el Festival Nuevo Drama. Primero funcionaba como festival de piezas teatrales y de espectáculos.
Y cuando decidieron organizarlo en San Petersburgo, Nikolai organizó un taller en el marco de este festival. Y Nikolai Kolyada siempre destacaba, siempre fijaba nuestra atención a que su escuela, su manera era diferente, que se diferenciaba de lo que hacían los dramaturgos de San Petersburgo, por ejemplo, o de Moscú. Él decía que mis dramaturgos pisan la tierra y los de las capitales pisan el asfalto. Y ahora veo que quizás esta situación de pisar la tierra, de ser de un pueblo, también le resultó importante, le resultó simpático. Entonces, quisiera preguntar, ¿qué es lo que él les explicaba en cuanto a este tema? ¿O simplemente le gustaba a la gente que venía desde lejos? Bueno, empecemos porque sus exámenes, los exámenes de ingreso a una academia teatral siempre son muy difíciles. Y cuando él escucha un examen, corrige un examen, él lo hace a su manera. Para él, por ejemplo, cuando se entera de que un estudiante no ha leído muchos libros o a lo mejor no conocen los nombres de escritores y dramaturgos rusos, a él no le importaba. Él simplemente quería ver un potencial. No se trataba de la erudición, del conocimiento, sino eh, el carácter, el potencial. Por ejemplo, otro estudiante que ingresó a su curso es de una ciudad, ah, Верхняя Salda. Es un pueblo que se conoce porque la mayoría de los habitantes tomaba drogas y tenía VIH. Es decir, un pueblo muy marginal, digamos. Y para él era interesante que la gente que ingresaba a su curso había vivido mucho, había visto muchas cosas. Le importaba que la gente tuviera sensibilidad. Y estas experiencias ah, vividas son base para ser luego buen escritor, buen dramaturgo. Todavía no sabían hacerlo, pero el profesor sí se lo explicaba. Y entonces nosotros, los chicos jóvenes que no sabíamos mucho, teníamos oportunidad de ingresar en la Academia de Ekaterimburgo. Incluso si no había leído a Chekhov, le interesaba más lo que pensábamos de la vida, lo que habíamos visto, lo que habíamos vivido. Yo creo que él tiene una gran intuición para descubrir un talento. Él habla mucho con las personas, escucha muy bien. Y en cuanto a pisar la tierra y no pisar el asfalto, hoy, por ejemplo, he pisado mucho asfalto de Ekaterimburgo. En nuestra ciudad hay muchos problemas con las carreteras, con la calidad del asfalto, que quizás también se refería a esto. Gracias. No, yo estoy seguro de que cuando él decía pisar la tierra, él se refería a estar más cerca de la tierra. Cuando usted nos contó dónde había pasado la infancia, los años del instituto, a eso más bien se refería. Vamos a ver ahora sus obras. Las
Eh, ¿Qué obra sería la Просто у más меня есть puesta en девочки, escena? которые меня кормят. Yo creo que Наташа, es Жанна и Эля. la, Вот. la Я pieza El sueño de сначала, Natasha. конечно, шла на почему Sí, на sí. Yo tengo a tres женское heroínas, tres количество. Это был прям personajes такой бум. que me dan de comer. Потом Es я написала Natasha, пьесу Жанны, Jana y и так Elia. получилось, что Primero я прочитала escribí ее la не obra Наташей. El sueño Мне de показалось, Natasha что это как-то y tuvo bastante пьеса не удалась. éxito. Я решила Luego положить в стол. До escribí этого otra сказала llamada редакционному Jana продюсеру, он сказал: y a "Дура, эту mí пьесу поставьте в стол, театр no me оставь". gustó mucho И я y no все-таки quería решилась mostrarla a попробовать. muchas И вот personas. потом La была волна mostré очень много ставить a Жанну, un а сейчас profesor больше всех ставят y Землю él me любви, dijo que конечно. Вот sí недавно хочу прорекламировать. iba a Недавно tener вышел éxito. фильм на экраны Y sí, es Тимура verdad, и Эльзы gustó. со Смеховым и с Y luego Кречетниковой. Это последняя роль Ирины escribí Печерниковой, очень La известной tierra украинской актрисы. de Elsa, Ну, а текст написал la Тимур montaron Майоров. también Вот, y en ella в общем, героиня Ирина actuó Смехова. Irina Pichernikova, era su último rol y también tuvo bastante éxito. Pero me gustaría empezar por la pieza El sueño de Natasha. La personaje es una chica joven que estudia en el instituto y vive en un orfanato. Y ella se enamoró de repente. Entonces, este tema de primer amor, cuando se ocurre con alguien que no está preparado para esto. Y luego está el tema de vivir en un orfelinato, de la gente que está obligada a conocer la vida por sí solo y muy pocas personas les pueden ayudar. Y entonces estos chicos quieren vivir, quieren probar diferentes situaciones para adquirir la experiencia. Muchas veces es una experiencia negativa. ¿Por qué la atrajo este tema, el tema de los huérfanos, de los niños, de los chicos que viven sin familia, sin los padres? Ну, ¿Por qué? во-первых, я их видела очень часто, потому что раньше, Bueno, когда там yo жила, los я vi занималась muchos строительно-ремонтные porque мастерские. el Там barrio было donde yo много vivía контингент, был era соответствующий. un barrio И donde había однажды Лена обнаружилась с mucha девочкой, gente у которой mать торговала героином marginal. и сама сидела на героине. Eh, Дома был притон. Вот. И девочка Conocí a боялась una искать. chica, Она привыкла. И мама сказала: "Ну, no, приведи mi тогда ребенка hermana домой. Ну, вот почему вы здесь находитесь?" conoció Ну, и a девочке una chica понравилось, и она cuya взяла еще двух madre vendía сестренок с собой, и heroína, они у нас vendía очень спокойно drogas. жили. Потом Entonces их nuestra отправили madre в детский le дом dijo, bueno, отдыхать, в tú общем. Поэтому puedes таких историй как бы я видела и trabar слышала. amistad А con ella, второе, pero чему es это как mejor раз que no vengan a противоположность, nuestra мне кажется, casa y que tú что no наше vayas a su поколение, casa. почему Es сейчас decir, yo поколение vi a где-то mucha gente así. 30-35 лет Y в otra cosa России, es оно que так es la первое поколение, cuestión, которое пошло к психологам, которое стало прорабатывать свои травмы. es la Почему над ним cuestión de la там больше старшее generación, поколение porque так смеется сейчас, solo у всех депрессии, la такие nueva generación бессмертные. На rusa, la самом деле, мне generación кажется, что у joven, нас у всех es la пошло que поколение какое-то вот это empieza a ir a чувство los psicólogos, сиротства, потому что, ну, empieza действительно это a такое, потому что analizar qué les родителям в pasa, 90-е нужно было выживать, porque en los думать, años каким бы 90 образом кормить los своих chicos детей, потому что, ну, jóvenes все estaban muy рухнуло при войне на perdidos, жизнь. porque los И, padres конечно, trabajaban мы mucho, los ненавидели padres наших tenían que родителей. sobrevivir y Просто они nosotros уходили no там после veíamos a трактора и nuestros приходили очень padres. поздно вечером, Ellos se совсем iban a уставшие. las 8 de la mañana, И часто volvían muy раздраженные tarde por и la noche, в muy не очень хорошем cansados, настроении. И ah, поэтому тебе приходилось жить самому. sin estar de buen humor. Делать эти Y расследования. nosotros И vivíamos я знаю, por что это nuestra очень большая cuenta. проблема, например, что огромное Y yo количество sé твоих que es un ровесников, gran когда с problema ними porque случались какие-то вещи, страшные mucha действительно gente, иногда muchos вещи, они не amigos рассказывали об de этом mi родителям, edad, потому что они не хотели их cuando les расстраивать, pasaban потому cosas что у родителей graves y так много fuertes, работы, потому что no lo они так contaban a устали. sus И padres вот, мне para no кажется, может afligirlos, быть, para это no ну, такая añadir problemas обобщенность, a su и я vida. переношу это не только Y на yo себя, creo вот на все que мое esta поколение. experiencia
no solo mía, sino de toda mi generación, Спасибо es большое, очень un интересно. tema Эта пьеса вы выбрали очень actual. интересную форму, да, это Sí, форма para esta obra такой usted исповеди, да, eligió ты una в forma, конце уже пьесы понимаешь, что это sí, una одна жизнь, forma да, и interesante. девочка пытается перед Es como судьями una быть искренней, confesión. да, Y solo рассказать al то, что final действительно el произошло, lector не entiende вникая там que в какие se trata de подробности, un да, это не juicio. пьеса, Y ella lo пьеса explica психологических a каких-то los моментов, jueces но ты понимаешь, что para explicar por qué le каждое había слово pasado это todo какой-то, esto. да, из души, Y да, entonces te das cuenta de как вы cada нашли эту palabра форму? suya, es como un Как grito, вы нашли эту форму? es una Случайно. confesión. Ну, я ¿Cómo думаю, что encontró сейчас esta уже к forma? этому я Bueno, могу al спокойно azar. говорить, потому что уже очень много лет прошло. В La общем, escribí получилось так, hace что muchos años. это был курс третий, Ahora ya наверное, ну, puedo в общем, hablar было лет de esto. 19. И я влюбилась, ну, Yo влюбилась в cuando tenía парня, 19 которого меня años me enamoré. открыла моя лучшая подруга. Me enamoré de un И chico как-то que раз, luego se fue когда, con mi mejor amiga. значит, они стали встречаться и пошли, пошли в Empezaron комнату, я a сидела на salir кухне, и я думала, что, наверное, сейчас возьму топор и убью их. Вот, это y была, yo наверное, hubo какая-то un любовь, momento и cuando я yo tuve поняла, что ganas мне de нужно чем-то себя matarlos. занять. Я не знала, чем, и я просто Y села и entonces просто написала вот эту книгу. entendí Это que была вся tenía que сублимация вот боли какой-то. Вот, после этого sublimarlo, я tenía мальчика que escribir убила, algo. ну, с подружкой тоже Entonces как-то не escribí este закончилось. monólogo Но y пьеса mm, получилась. fue un Это alivio, fue un мне alivio. Claro мне que кажется. dejé И действительно de там ser amiga de mi успокаивает, ex amiga y de но mi помимо ex всего novio, прочего, да, она, наверное, pero resultó стала una obra частью interesante. важного, Sí, важной частью gracias. литературного Es que esta obra, no solo esta, se образа convirtió en una parte кино, importante del то, что вы proceso делаете. literario y también Хотел спросить formó en второй вашей parte пьесе el жанра, да, canon это literario. уже героиня очень Vamos a pasar личной, в a la принципе, да, segunda личной, obra, но которая Жанна. много пережила, да, вот эта Aquí la боль protagonista распада Советского ya es Союза, una да, вот mujer это первое ее личное que экономики, tiene buen trabajo, попытки está найти bien себя, económicamente, pero попытки es una выжить, mujer que había попытки в этом vivido мире mucho, найти. Да, почему эта porque тема también все-таки не tuvo que возникает, luchar. что было Le ваше tocó частное vivir сожаление, да, вот los такое, años что 90, происходит с este самой вашей героиней, cambio de la как она economía, воспринимает los свою años de жизнь. la pobreza. Ну, Entonces, мне кажется, что это ¿cómo, как cómo раз тоже eligió проявление наших a мам. este personaje? Это вот мы были детьми, Sí, мы claro. были взрослыми, и это те люди, Esta которые, эти mujer женщины, es de la ну, так generación de nuestros получилось. Ну, padres. в Nosotros 90-е éramos вот los как hijos развалился Союз, y и los развалилось все, и padres работать стало, tuvieron que там, luchar институты, все cuando se просто desmoronó la Unión обвалилось с ног. Soviética И насколько я знаю, что первыми в y se депрессию, вот cerraron глубокую такую, muchos впали institutos, мужчины, muchos потому что они не понимали, как дальше жить, как содержать organismos, семью, и они muchas просто не empresas. существовали. Muchísima Если, gente если не быть se убитыми deprimió y какими-нибудь los безумными primeros que se мелкие deprimieron fueron los мелкий hombres. бизнес, то они вот просто Muchos de ушли. ellos А женщины, dejaron de видимо, они trabajar более такие simplemente, se сильные, quedaron en больше им casa, то, что en про el sofá. потомство, они взяли Bueno, клетчатые сумки и algunos поехали в empezaron Китай, в Турцию, во все эти se страны, juntaron con и algunos buen вооружившись bandidos y ya баулами, llevaban ехали otra туда, vida. Y закупали там otros no товары, а trabajaban потом у себя в simplemente, городе pero пытались las его mujeres реализовать. На en самом su деле это такая mayoría профессия hacían адская. algo. Ехать Había туда, продавать mujeres еще что que нужно, что iban подкупят. al Это extranjero para comprar а потом снова productos, уже было ropa y стоять на luego рынке, продавать venderlo это все. aquí, Ну, деваться было pero некуда. venderlo И я знаю así очень en много el тоже таких mercado, историй. И de эти mano en женщины mano. действительно Y много es вот un добивались. То trabajo есть казалось, что súper они начинают duro. с этих сумок, а потом Y estas 50 лет mujeres они que han становились, podido ну, luchar не в 50, а в какой-то момент они por su становились там posición económica en владельцами aquellos магазинов, tiempos, ресторанов и так далее. Ну, luego то есть они prosperaron. понимали, как Justamente это все работает. ellas se И, convirtieron наверное, вот из en общения с этими empresarias женщинами que luego это pudieron пришло. comprar sus Вот такая pequeñas героиня. tiendas o Но мне просто restaurantes. Yo нравилось, creo потому que что это такой esta mujer, la суперсильной женщины, protagonista, супер es успешной, una de но ellas. Me которая gustaba mucho настолько несчастна на самом деле escribir y внутри. crear И мне хотелось вот la этот imagen акт de una как бы persona показать. súper fuerte, de Ну, una mujer muy fuerte а ты, наверное, ее que por внутреннее dentro все. está И absolutamente объяснить, infeliz. почему она
que por fuera parece que está muy bien, que ha ganado, ¿no? Но это, да, Pero это, no, это, это, por dentro no. да, Y yo почему? quería explicar por qué es Значит, así. в нашей, что особенность как бы такой российской действительности, что быть успешным и быть как бы несчастным, как бы лично, почему это так не ¿Por qué соединяется, se да? combinan estas dos В чем эта проблема? situaciones? Где эта Ser проблема? feliz y Дело в том, что почему люди несчастны. lograr un éxito Да, да, они хотят económico, un все, я говорю, да, Я éxito en el понимаю, о чем вы. trabajo. да. Ну, мне кажется, ¿Es что это algún вот как раз выходит tópico корнями тоже в o историю, es что очень simplemente una много situación individual de su травмированных protagonista? поколений, и, может быть, Yo мы creo самые que первые, hay которые, ну muchas, так, травмированы es una generación совсем по traumatizada. чуть-чуть. Nuestra От чего-то generación у нас в ya детстве не no было, lo либо не es. хватало Bueno, внимания и cada так далее. uno Вот, tenía sus problemas o мне quizás кажется, что cuando éramos ну, pequeños nos faltaban огромное algunas количество cosas, людей, pero вот, tampoco пережив muchas. вот этот шок En распада, cambio, что en la поколение generación поколения, de nuestros шок распада padres, Советского Союза, они les какую-то такую tocó vivir el травму shock затаили в de la себе огромную, что transformación, de потом la не дает им, в общем, стать perestroika, de la счастливыми. pobreza, Сейчас, слава богу, в de большинстве это la... решается, потому что люди действительно пошли к y психологам, люди este стали trauma прорабатывать это все. quizás Вот, но еще, no допустим, está muy несколько лет bien назад это не было так распространено. И, explorado y muy конечно, bien trabajado. я думаю, что Y a lo вот mejor из por должного eso какого-то algunos no отношения к se себе dejan ser правильного, felices. вот, ты Ahora ya становишься la gente несчастным empieza все a равно, rano analizar, или a поздно, ir потому a что los невозможно, psicólogos, ну, тебе найти pero no успех и все время todos. двигаться и не понимать, No es зачем это тебе. posible que Невозможно идти к uno успеху от страха. Ну, то ah, есть можно, но ты haga будешь очень muchas cosas несчастен, para даже если lograr ты добьешься éxito, больших вещей. pero no Если ты saber para идешь qué. от страха, что там у тебя не будет Quizás денег, что lo будут чувствовать hacen por условно твои miedo, дети, или что por un miedo тебя не ya будет денег, irreal, и вот pero un нужно, miedo нужно, tan но это не fuerte сделает тебя de счастливым, que a lo если ты mejor не te понимаешь, quedas зачем, ради solo, te чего ты quedas это pobre, делаешь. Вот это no vas a конфликт tener поколений, наверное, в que этом. comer o Что tus она hijos no van a что-то tener делает, que а родилась comer. как белка в Ahora ya колесе, no но es она así, совершенно pero не este понимает, зачем. miedo, este shock, si no está bien Скажите, пожалуйста, analizado, a lo mejor se queda para toda la я vida. бы хотел, может быть, перейти к Sí, третьей muchas вашей gracias. пьесе, Y о которой vamos вы a pasar сказали, это «Земля quizás Эльзы». a la Я ее читал tercera obra mencionada не por только usted, один раз, но El что terreno o la это tierra de пьеса, Elsa. La vi solo una vez как все ваши пьесы, очень хорошо написанная, y очень хорошая está muy прописанная bien escrita, están характерами, и muy bien актеры выставляют и получают огромное escritos los наслаждение, caracteres y los участвуя в этих actores пьесах. siempre dicen que Это disfrutan cuando уже actúan как бы en sus это уже piezas. другое поколение, это да, это бабушки, En это esta obra старшее habla de поколение otra и generación más, de провинции, los да, abuelos, больше, как я понимаю, как я y помню, habla de это la такой provincia. даже как бы летний какой-то такой поселок, да, Es como деревня, un да, дача, pueblo Да, вот, o да. una И aldea, героиня un pueblo пытается, donde la не gente пытается, tiene как бы нашла sus счастье, но casas не de может campo его получить, не может его y приобрести, la да, вот, protagonista parece que почему encuentra так много вот una especie de felicidad, ощущения pero al final no logra невозможности этого disfrutarlo. счастья, как вы показываете, Y это люди, окружение, entonces, ¿cuál родственники, es которые el против motivo de la человека. imposibilidad Откуда de это? ser Почему feliz? так много вот это опять, да, Parece que la почему gente, el ваше entorno, представление incluso los это другое, да? familiares, Это этой son los que зависти, impiden, которая son los que no ваша героиня, dejan да, a Эльза, una это ser прекрасная feliz. женщина, милая, Además, душевная, la теплая, protagonista да, es но с una человеком вот mujer нет maravillosa, счастья, да, вот в чем, pero где этот no, ну, у нее так no llega a la у нее как раз felicidad. ¿Cuál счастье es есть, la несмотря на то, raíz? что в конце ее возлюбленный погибает, и Bueno, она yo сама creo ну, как бы que, уходит вслед за ним. Они que la проживают какое-то felicidad количество очень sí que счастливых se logra. дней Claro que el вместе. final no es muy Эта feliz, история, ella она muere, родилась su как? amado también Во-первых, muere, я задумалась о том, pero что antes de esto sí почему-то вот у нас в hay обществе momentos de не принято felicidad. всерьез относиться к Bueno, чувствам esta детей historia и к чувствам nació стариков. de tal manera. Кажется, что Yo если старик что-то чувствует, veo que ну, en nuestra не знаю, sociedad a veces он hay poco влюбился или у respeto него какие-то por los серьезные переживания. sentimientos Но это de же los niños старик, он y de условно los кладбище. viejos. И то же самое с Por детьми. Как ejemplo, старик, si он una может persona чувствовать, мне mayor, кажется. no sé, Вот. И я se подумала, что enamora, это
Но это какая-то глобальная Muchas проблема, veces sus потому что hijos это dicen, просто bueno, pero ¿cómo puede не воспринимается enamorarse? всерьез чувство Es un невзрослого, viejo скажем так, que pronto va a зрелого morir. человека. А Esto потом puede encontrarse я очень много igual тоже con los думала niños. ¿Qué pueden sentir часто los niños? Es приезжая в que son театр куда-то, pequeños, no например, conocen или la еще, vida. вот я слышала такие Yo he pensado жалобы en там esto. народных артистов, Eh, больших a артистов, veces которым уже там incluso под 70 лет, cuando hablo что con они los ничего не actores, играют, они, los это, actores они mayores играют каких-то me нянечек, dicen они выходят que на сцену раз в prácticamente no месяц, им tienen так грустно от roles. этого. A И veces su захотелось им rol писать es какую-то ser, o пьесу, sea, вот una именно niñera, чтобы una они могли haya, выйти на сцену и блеснуть и y сказать, что еще, еще, actúan знаете, muy не poco en потеряно, el и я escenario. еще Entonces могу. yo И вот quise это все escribir одно algo para навалилось на ellos. другое. И Entonces todo пришла esto мысль, что, наверное, вот me Ромео и llevó Джульетта, они a могут быть не ah, подростками, а стариками, наоборот. Потому что pensar сначала я en думала, что que вот, может быть, Romeo что-то y Julieta такое про подростков no написать, что это было deben просто ser очень много obligatoriamente такого материала. adolescentes. И Pueden подумала, а ser кто даст también вот голос gente mayor. старикам? ¿Quién Ну, вот так получилось. dará este micrófono a una persona mayor? Вот Siempre estamos enfocados en los могли бы объяснить, jóvenes, почему же так стало? demasiado Я согласен с вами, enfocados. что они прожили очень, да, короткое Estoy de время, но acuerdo con счастливо usted. Sí, познакомиться. Да, но в ellos, принципе, los protagonistas, как мы sí видим и tuvieron sus momentos de вне felicidad, воплощения дочери, да, pero и el final es infeliz соседей, да, por соседок, да, culpa de это otras счастье personas, de la длилось очень hija, коротко, да, de было los vecinos. таким Por ellos esta мгновенное, можно felicidad сказать, по сравнению с его fue жизнью. tan corta, Почему же, в fue чем, solo un вы считаете, momento. так много вот агрессии, Entonces, зла, ¿por зависти qué esta в России, да, agresión? в Por людях, да, в envidia. этих героях, да, Quizás en es así Не en знаю, я бы не Rusia. сказала, что в людях в России прям много агрессии, зла. No, yo no Здесь люди diría que очень la gente разные. rusa И es muy agresiva, no. нет, Ah, наверное, мне cada кажется, что persona это es могло diferente. бы быть применимо, Esto ну, в любой podría стране. То есть pasar это не только вот так вот в en России. todos los Просто понятно, países. что в очень No es ну, por, в каком-то por маленьком ser обществе, rusos. какое Se является trata de Россия, una sociedad, de un люди, pueblo они все на виду. pequeño, Они cerrado, более que подвержены todos каким-то están a la устойчивым vista. стереотипам, которых у многих уже Y a нет. lo mejor Ну son вот, gente que если, допустим, речь tienen идет о más деревне, что estereotipos que там кто тебя otros. видел, тебе на кладбище La пора, как gente ты del влюбилась, pueblo a lo mejor ну, какой-то пост, dirían con который más постит, sinceridad, tú понятно же, ya что eres наша vieja, история про te одиночество дочери, enamoras, и ¿cómo она puedes боится, enamorarte? что она останется без мамы. То есть Bueno, эта история luego про то, что está el она tema de la будучи hija que десятилетней está женщиной, не sola отрезала пуповину от матери, y не стала взрослой, tiene miedo de самостоятельной, ей очень quedarse страшно на absolutamente самом деле. sola si su madre está feliz con Наверное, un вот так. hombre. Yo creo que Да, es una спасибо. situación В этих personal пьесах de нет ella. такого очень Bueno, en неакцентного, sus где obras как бы нормально вы говорите no о se nota России, да, о том, mucho что там происходит, el да, то есть tema вот de Rusia, de мы lo не que знаем, через pasa какое-то время или actualmente можно en только en смотря по Rusia. A veces телевизору, cuando leemos sus obras э, no sabemos понятно, что мне cuándo кажется, не pasa esto. принципиально Son важно, años но 90, но Россия, inicios de да, los вот 2000. ее проблемами, да, Entonces, se podría decir que para usted no es tan присутствует, да, как бы более не importante более присутствует в этих la пьесах. época. Как вы сами относитесь Rusia к тому, вот es как бы сами el прожили эти fondo 90-е годы и para сейчас, да, sus то, что obras. происходит в Y России? usted Как misma, вы на это ¿cómo ve отвечаете, как вы lo на это que pasa en реагируете? su país, Является lo que pasó en los для вас años это 90, каким-то lo que очень está важным pasando ahora? то, что ¿Es происходит сейчас? importante para usted? Если честно, я люблю 90-е La годы и verdad вспоминаю их с es que ностальгией. Ну, para возможно, мí потому los что años мое 90 son детство años пришлось на felices 90-е. y И lo я только recuerdo о con том, что в nostalgia. 90-е свободы было Lo гораздо que больше, гораздо recuerdo больше. que И не nos были sentíamos запрещены muy СМИ, libres. федеральные каналы и так далее. Y en Не было такого cuanto al nivel количества político, sí законов, за que которые éramos ты можешь попасть libres. в тюрьму. Ну, Se decía по todo моему lo que se мнению. pensaba, Что, конечно, no сейчас había leyes que limitan las власть стала libertades. гораздо авторитарнее. Я не думаю, Ahora, что мы bueno, ha cambiado mucho la гибридный situación. авторитарный режим. La Вот. Но я autoridad думаю, что это все es un закончится. Я régimen думала, что я про autoritario, политическом así театре. llamado, Я
régimen не признают, híbrido когда вот берется одна autoritario, какая-то политическая yo система, lo и reconozco, lo veo она вот perfectamente. Lo que pasa es que no me gusta рассматривается с mucho разных сторон, но el все равно teatro это не моя político. драматургия, потому что мне кажется, что No es mi проблемы, tema. да, Yo что creo театр que должна быть фоном, el teatro а no не, tiene que enfocarse наверное, solamente не en los главной problemas темой. Главная políticos тема это все-таки actuales. люди. И если мы Sí, говорим, pueden например, про servir de fondo, огромное количество pero современных el фильмов, protagonista es una тоже «Летят persona. журавли», En primer знаете, lugar, эта история es una могла бы persona случиться на y самом деле luego где угодно, в es какой lo que esta угодно войне, persona мне так piensa de la кажется. política, Вот, lo потому que что vive война это quizás вот por la фон, situación política, а все etcétera, остальное etcétera. это все, что Igual происходит si hablamos de вокруг. la guerra, por Поэтому ejemplo, выбирать la какую-то famosa одну политическую película sobre проблему, мне la кажется, что Segunda это Guerra Mundial, и la рассматривать ее película Vuelan драматургически, las ну, это такое, grullas. а, Ah, se ну, trata de la guerra, pero идеализация, en что ли. Есть realidad se trata de la vida de las ну, отдельно, personas хорошо, y no какое-то de количество la guerra entre классных текстов, países, именно ¿no? политических. Например, вот моя подруга Sí, Полина Бородина, она reconozco в свое время сделала que hay огромный textos muy документальный interesantes спектакль про «Узник políticos. Por болотный». Если кто ejemplo, не знает, это вот событие, mi которое вышло amiga на Polina Болотную, Borodina когда этот знак подвешен. И montó un рандомно там espectáculo несколько sobre десятков человек la находились gente там пытки, они que получили по 6 лет, они получили там по 10 лет, ah, кто-то по 5. Просто salieron a потому, la что Plaza там Bolotnaya бросили en Moscú пластиковый стаканчик в ОМОНовца. para Вот, и protestar ОМОНовец там contra el перевернулся в régimen de испытании Putin. и так Y далее. mucha Понятно, что gente все это fue сделано, encarcelada все это было сделано для запугивания. y Но мне кажется, что ah, драматургический театр, вот когда мы говорим о политических ella вещах, он скорее escribió sobre вероятен в esto y формате montó документальной пьесы, un а espectáculo. не в формате Pero художественной, потому что para очень mí, de todas сложно, formas, понимаете, мы все это este проживаем formato сейчас, и очень sería mejor сложно si как-то fuera объективную какую-то картину teatro составить, потому documental. что ты не видишь Esto всей sí, картины, ты pero видишь cuando только hablamos del какие-то куски teatro мозаики. И tradicional, мне del кажется, что teatro вот artístico, сейчас стали появляться mm, хорошие tú пьесы про 90-е, puedes потому что в 90-е introducir не los было хороших temas de la actualidad пьес en про tus 90-е, obras, потому pero что no debes людям нужно было pretender это все, un не, análisis опять же, не видеть objetivo целого. А вот когда прошло какое-то y время, люди стали вспоминать или рефлексировать и понимать. Вот мне lleno, кажется, то ¿no? же самое. Es más fácil reflexionar В sobre lo que документальном había тексте pasado поможешь ya, sobre какую-то una картину época ya представить. Когда vivida, ты por делаешь это в ejemplo, los años художественном тексте, 90. Pero очень cuando hablas сложно de la не, ну, actualidad, не свалиться в какую-то свою позицию, вот как es автора, difícil что вот эти ser даты, вот эта objetivo, эпоха, es ну, опять difícil получится, tener как вот, esta ну, visión советские все книжки, am, которые я очень любила в детстве. У меня бабушка была учительница русского que литературы, у нее была abarque огромная библиотека пионера. И eh, я прочитала все книжки todo, про ¿no? Сережу Кирова, Y про Ленина, про детство Ленина. Мне cuando очень era нравилось pequeña, детство Володи Ульянина. yo Очень leía такие muchos звонкие libros para рассказы. niños sobre Это Lenin практически o Kirov, рождественские sobre la сказки revolución вот с коммунистическим bolchevique. уклоном. И мне кажется, вот да, Y легко свалиться вот в такое, ну как бы aquí ahora hay слепо mucha по-советски, separación de когда вот puntos de мальчик из vista. Изюма, что есть плохие Y шуми или мальчиш, es мальчиш, есть cuando плохие uno буржуи, а есть как бы хорошие правильные. presenta, se Вот, proclama это вот como однозначно не representante de должно быть algún в campo художественном político, произведении. es muy difícil Что no тут ser надо очень propagandista. скарабкаться всем Como героям и en понимать estos их libros мотивы, даже если soviéticos, они hay тебе лично, buenos y может быть, не очень malos. нравятся. Достаточно Lenin es хорошей bueno. Era пьесы, bueno cuando era niño y era bueno для cuando era себя. grande. Es decir, este nivel tan По primitivo сути, es да, muy это значит, fácil, чтобы рассказать о современности, нужно ждать 20 es лет, difícil de когда вы evitarlo. уже через 20 лет сможете Vale. написать о том, что сейчас происходит, да? Мне Claro, кажется, es так. decir, usted se refiere a Если que речь идет cuando о вот pasa каком-то un политическом tiempo, cuando контексте. pasan, por Мгм. ejemplo, 20 Да. años, Но es как más в этом fácil участвовали вы analizarlo. или это без Sí, времени sí, какое-то, creo да? que Как sí. вот ¿Y революционная cómo мысль, она ve la хочется actualidad верить, что rusa? что-то придет ¿Es un хорошее, periodo новое, que лучшее. Мне terminará кажется, мы живем, pronto? ну вот на сегодняшний день мы живем в лучшее Yo вообще creo время, какое que можно только ahora придумать. vivimos muy Потому что bien, если почитать историю, ну вообще объективно porque cuando современность очень estudio la сократилась. historia И сократилась она y там в lo 20 comparo, веке, но в двадцать veo первом que no веке, когда estamos mal. вынашивают La 500 mortalidad ha граммов вот этих disminuido вот mucho, младенцев, в 21 веке, когда у тебя есть comparando медицина, con когда todo el тебя siglo не XX.
будут умереть. Вот смотрите, в пандемию prácticamente даже от todo, ковида el сильно nivel укрепились, то есть они поняли, de что la человеческая жизнь это medicina, важнее. В начале incluso en 20 este века это все равно año de умерло la 20 миллионов pandemia, человек. Поэтому cómo не reaccionaron las помешало autoridades de todos продолжать los Первую мировую países. войну. La Вот, и gente как-то это рисковать protestaba, будущее, что pero где-то погибнут se люди. cerraron las Поэтому fronteras, мне se кажется, что introdujeron на nuevas самом normas. деле по Comparadlo социологическим con lo опросам que, действительно con la агрессии стало gripe гораздо hispana, меньше. Люди стали con la gripe española, предпочитать perdón. договариваться, а не воевать. Estaban en Это очень plena здорово. Primera Guerra С Mundial демократиями y больше не nadie воюют с hacía демократиями, caso a а la gripe права и española. свободы человека не Seguían con la даны guerra, seguían государством. Они viviendo все como равно antes, хотя бы murieron декларируются, muchísimas что это personas. важно, что это имеет Es право decir, быть. hay Права que женщины и saber так далее. apreciar este Поэтому cambio, я incluso en абсолютно los очень с países ним в мнении. autoritarios, como Мне el все в mío. нем очень нравится. И Y есть, si конечно, hablamos de la проблемы. Но я бы época, вот me честно, gusta в la época en 37-м не que хотела vivo. родиться. Hay Вот. problemas y Мне muchos, устраивает pero быть в no 87-м. me habría gustado nacer en el año Так, прекрасно, спасибо. 1937. Я бы хотел еще Yo prefiero затронуть mi año de одну вашу nacimiento. пьесу, которая Muchas особенно gracias. меня, кажется, Me мне очень gustaría близкая, hablar очень, de я ее очень otra люблю, obra «Бесконечный бред». suya que me gusta muchísimo. Пьеса о Петербурге, я так Ah, понимаю, что она возникла, una наверное, в то время, obra когда sobre вы, San вы Petersburgo. рассказывали, вы были в Петербурге, приехали туда, провели там какую-то часть времени. Parece Да, que пьеса о истории одной квартиры, да, в разные периоды, в recuerda разные su времена, о época de том, San что Petersburgo. Es хотя это кино, historia потому что это пьеса de un можно apartamento, по-разному, de un наверное, piso. интерпретировать, пьеса о том, что Creo que se ощущают, puede что interpretar испытывают люди, esta живущие obra в одном desde пространстве, diferentes да, как они puntos de vista, чувствуют связь pero со creo que временем, с прошлым, habla de cómo la и gente с que viven будущим, en да, el как mismo они смотрят espacio и спасают будущее, да, se да, relacionan откуда такая con странная el идея, tiempo, да, con el такая очень pasado, el какая-то presente метафизическая y пьеса, потому что sus все, что ideas de написано, на futuro. меня кажется вот Me такой, parece que esta наверное, obra такой es крутой реализм какой-то, metafísica, да, в каком-то элементарно porque lo природном. otro es А это такая какая-то absolutamente другая real, es совершенно, да, пьеса realismo. Y esta метафизическая, obra и о se еще diferencia, такое es una obra размышление о времени, metafísica, и о Петербурге, es una всех reflexión главной sobre San столице, да, вот что Petersburgo, вот sobre el как бы для вас эта tiempo. пьеса в этой жизни, какое она имела ¿Qué значение и что может considera быть que отличительно? significó Это esta была obra para usted? лаборатория Андрея Могучего. Там была Esto такая fue история. escrito Была cuando в центре participé en el Санкт-Петербурга laboratorio de огромная Andrei квартира. Mogucci. La Причем historia es que en ее el centro de San стали продавать Petersburgo еще había при un piso смерти muy вот этого grande Вени, дедушки. То есть ему было 100 лет, он лежал, y умирал, ahí родственники ему vivía продавали эту квартиру. Им un нужно было продавать anciano побыстрее. de 100 Но, к años счастью, когда, que наверное, к estaba muy счастью, когда enfermo, Андрей pero улетел в todavía эту vivía. лабораторию, как бы дедушка уже Y умер. Он умер в возрасте 100 лет, si но sus и familiares квартира стояла на empezaron торгах. a А напротив ah, была огромная vender el художественная piso галерея. То есть она тоже в cuando питерской el abuelo квартире, вот в todavía такой estaba en él. коммуналке, но они из нее сделали Y галерею. luego en И este они piso ellos знали об этом. organizaron el И laboratorio de они Andrei позвонили тогда Maguchi. Y Андрею cerca и había una сказали, galería у нас есть artística просто очень крутое y пространство, делайте в нем что хотите. eh, Нам разрешили родственники и забрать ellos что хотите в llamaron нем. a Мы Andrei продавали эту Moguchi квартиру. Там, y и dijeron Андрей que быстро este собрал otro такую piso лабораторию. И мы пошли по этой también квартире. querían Мы venderlo ходили, она действительно y удивительная. que Andrei Это podía была, recoger это los старый дом, muebles, дом, по-моему, ну, 19 века, coger lo que который был querían переделан para под su огромную laboratorio. коммуналку. Но Era потом un так получилось, edificio del что siglo владелец XIX, Веня все комнаты antiguo, вернулись ему. Изначально они им принадлежали, un эта piso квартира. muy grande, Вот, и он прожил огромную просто жизнь, он y ездил в el блокаду dueño de Ленинграда este и все вот piso это. И había я, vivido una когда vida ходила по muy этой квартире, larga, думала, господи, había как все vivido el умещается. sitio de Вот, например, Leningrado. у него Y в cuando yo квартире entré en стояли el книги, piso, и вот yo стояла vi одна que рядом se снова. mezclaban Кто las не знает, épocas. Por может быть, это ejemplo, en la доченька librería недавно vi писательницы России, которая пишет las литературную obras перспективу de Daria для Dontsova. того, чтобы Es прочитать una их в поезде. literatura Вот. И рядом de стояла книжка Лены masas, ¿no? Малаховец Son «Понятиями». И книжка Елены historias Малаховец — это очень policíacas. известная книжка Y кулинарная, cerca буквально, estaba el 19 libro, века. el То есть famoso libro это culinario раритет такой. del siglo Например, XIX, стояла una «Печень rareza, инсульта», которая они la опубликовали в obra de 40-е годы, Elena 30-е. Molochovets. И рядом
había такой una кефир китайский, estufa который можно заказать на Алиэкспрессе. antigua y Ванна, cerca и там был такой estaba un экран, где было calefactor выбито chino 1917 год, такой чугунный. А с другой eh, стороны был en такой el китайский душик cuarto de проделанный, тоже baño современный. И вот había это baldosas смешение какое-то antiguas невероятное y времен, una оно ducha меня настолько china поразило. moderna y barata. Я забрала Entonces, коробочку cuando из-под yo vi Монпасье, она присутствует в todos estos пьесе оттуда, contrastes, и мы нашли yo me записи, но они, sorprendí правда, не de у que меня, estaba их искали todo, другие люди. todo en el mismo Значит, в какой-то espacio. момент они с женой праздновали вот Y дни рождения, и они приглашали гостей. la Мы слушали gente эти записи и que слышали, vendía как este меньше и piso, меньше людей становится а, ah, на его ellos дни рождения, и в конце me там уже не mostraron ждали, она las умерла, grabaciones, вот, а потом и его друзья, grababan цели las день fiestas рождения de este совершают в dueño, одиночестве в de este 95 viejo, лет. el Ну, dueño de Пеппекс там del не piso. Y отмечался. yo Вот, vi умер он в 100 que лет. cada año había И menos эти gente, размышления о том, porque el hombre vivió muchos насколько años. вместила жизнь Y человека yo целую vi эпоху. que Вот в cuánto промежуток abarcó написания esta такой vida, пьесы. И qué получилось так, capacidad что мы работали с режиссером, de la memoria и мы с ней не de las сошлись, совсем не épocas. сошлись. Она хотела что-то Y другое, yo escribí понимаете? esta А obra, мне все время говорила, я хочу драматический luego текст, я хочу encontré поэтический текст. a una И мне directora казалось, de что этот текст, он teatro que поэтический. primero А когда quiso ей показалось, что montarlo, нет, он недостаточно pero no поэтический. coincidimos И в mucho. какой-то момент я сказала, Me что decía иногда que не бывает, что ты necesito хочешь. más И в итоге poesía, было так, что necesitaba más по итогам poesía en лаборатории у el меня осталась texto. пьеса, а она делала по своему какому-то задумке показ. Y И entonces lo que эта пьеса pasó в es итоге que пошла в cuando прокат, мы yo стали ставить в terminé театрах и так el далее. Вот. trabajo del Возможно, laboratorio, вот как mi А texto сохранилось ли у вас вот se такое diferenciaba un poco de lo соприкосновение, que montó да, la и с этой directora. квартирой, и с историей этих людей, хозяев этой квартиры, Entonces, такое желание, esta, ну, este конечно, encuentro, как бы el перед encuentro con la может несколько historia, как бы con los dueños de este погрузиться, piso, да, может быть, несколько как ¿qué le бы dejó погрузиться в ту эпоху eh, и el думать о deseo том, что de почему вот это все sumergirse не en la época возвращается, можно ли вернуться, потому что мы antigua знаем, y что в России reflexionar очень большое quizás количество людей, en которые por все-таки qué esta мечтает о каком-то época прошлом, да, no которые хочется к vuelve? нему Porque вернуться. hay mucha gente en Как Rusia вообще у вас que es размышления nostálgica после такого con su события pasado. появились? Дело в том, что это о том, что Россия Sí, как-то хочет вернуться в советское прошлое, es и его que запускают федеральные каналы. В общем, yo если no creo поговорить que просто в Rusia quiera трубе, volver al особенно никто в pasado советское прошлое soviético. не хочет. Esto Вот más bien la только idea propagandística. пенсионеры, Cuando hablas con la это те люди, gente, которые con las так и personas, не bueno, встроились quizás в новую жизнь. Это те люди, которые gente были уже muy достаточно, anciana ну не que había пожилые, а vivido достаточно prácticamente зрелые на toda su момент, когда vida распался Союз, то есть en la Unión 90-е. Soviética, И вот они, la наверное, хотят, gente потому que en что los они всю años жизнь 90, прожили в cuando непроживании, а доживать свою se, жизнь им пришлось se совершенно disolvió по-другому. la В Unión общем и Soviética, целом, ya no опять eran же, muy jóvenes y les costó почему-то adaptarse по a la nueva Советскому Союзу realidad, тоскуют два pero типа son людей. pocas Это вот personas. те, кто сидят у власти, Mu- и им кажется, что вот Y надо luego los сейчас que все было están хорошо, en el poder и надо как-то sí вернуть también это son все. Вот. И nostálgicos, они вот это через федеральные pero la каналы mayoría de la gente no. позиционируют. Por И, la tele, por наверное, los canales есть такое federales, какое-то oímos количество mucho молодых еще людей, которые вообще никогда в mm, Советском Союзе не que жили, la вот, и как-то не gente родились. И они этот Советский Союз знают quiere как volver свой. al pasado. И им это O нравится. Ну, quizás también la просто gente joven они que mira смотрят, las и им кажется, что películas там soviéticas все o бесконечно películas красивые женщины, sobre la Unión прекрасные Soviética. гитары, влюблялись Quizás ellos que и no так далее. conocieron lo que era esta Но на vida, самом деле большая quizás часть людей в también, Советский bueno, no Союз. son Ну, во-первых, nostálgicos, мы pero все a lo mejor понимаем, что это están un poco невозможно, это ilusionados. нереально. Зачем? Pero la mayoría Как бы хотеть entiende, туда, en primer куда lugar, ты entiende que изначально не es можешь попасть. imposible. Вот. No Во-вторых, puedes зачем? querer Ну, lo que no и люди puedes это понимают, lograr, no что puedes volver al pasado. страна должна развиваться, история, она La не зависит от historia se зажигательного времени и desarrolla все, что y получилось, идем no, дальше. no da vueltas. Hay que seguir Возвращаясь, хотел adelante. бы еще опять вернуться к вашим пьесам. Большинство героев, Vale, которые volviendo a sus piezas. ваших пьес La совершают mayoría de такие los э, personajes
поступки, которые, resuelve я бы сказал, problemas y необоснованные, немотивированные, comete, да? a Они вот, veces как, например, вот comete Наташина мечта, как mm, я стал именно вот algunas ДТП-щиком, и они ДТП-сы, которые имели самый большой успех, cosas no muy и motivadas. режиссеры, театры, Por и зрители ejemplo, en тоже el там sueño de как бы очень Natasha. важное для себя находили. Да? Как бы Y понимая, что вы исследуете природу yo, как бы que yo человека, entienda, который лишен usted каких-то фундаментальных знаний о estudia жизни, да, la какого-то вот naturaleza такого de las personas фундамента, да, которые, privadas оказавшись в quizás ситуации, de los человек, который не знает, как conocimientos себя вести, и он básicos действует очень sobre la как-то vida. Y si бессознательно, les ocurre интуитивно, но algo очень эмоционально, да, nuevo, и считает, no что в этот saben cómo момент именно actuar так это и нужно y делать. actúan quizás Какова природа вообще basándose solo en la такого типа emoción. людей? Почему так происходит? Да? Откуда эта ¿Cuál вот es la утрата naturaleza de este этого tipo de фундаментального gente? знания о жизни ¿Por у людей? qué Да? Это что, están плохая школа, плохое privados образование, отсутствие родителей, отсутствие воспитания? Это del в чем? conocimiento Вопрос, fundamental de la а у vida? кого-то вообще есть фундаментальные знания о жизни? Может быть, Bueno, только у yo no sé психологов, quién которые tiene bases fundamentales sobre la vida. A lo разбирались, как mejor зародилась жизнь los недавно. biólogos Я que думаю, что ни у кого нет estudian los фундаментальных orígenes de la знаний vida, жизни. pero bases Попадая впервые в fundamentales, какую-то ситуацию, conocimiento мы все реагируем fundamental de одинаково. la Я vida, no sé, уверяю вас, у всех nadie вокруг tenemos. тех, ну, куда-нибудь Cuando случайно ахнул, si поклонила nos, руку, вы тоже будете si nos бессознательным ocurre algo исполнителем. nuevo Это y algo нормальная реакция fuerte, всех людей на no новое vas a что-то. saber qué hacer Поэтому, ну, en я una не считаю, что contienda есть какая-то o alguna фундаментальная otra природа situación правильной extrema. жизни. Yo Не no факт. creo que У exista всех своя una какая-то base природа, своя какая-то fundamental правильная de жизнь. Вот, просто, ну, а то, что вы actuación ante говорите, la vida. история Cada показывает, uno что, ну да, люди, decide они por sí разные, mismo они имеют разное y образование, они todas las изначально имеют разные personas возможности, разные son способности, разный diferentes, склад tienen характера. diferentes posibilidades, Поэтому то, diferente что нам nivel de кажется, conocimiento en что general. Esto es verdad. A lo так, mejor как uno ha что-то, tenido что buena человеку кажется, что educación, ha так. Но это estudiado называется bien, чужую беду руками otro разбирать. menos. Вот, кажется со Pero стороны, es muy что fácil decir человек que действует как este он actuó como понимает, но un на самом деле, tonto. может быть, это единственное Lo правильное que pasa es решение, que которое no стоит принять. sabemos por qué, no sabemos cómo actuaríamos nosotros en su lugar. Уже приближаемся к концу, потому что вот уже заканчивается Muy часть нашей bien. беседы. Хотел бы попробовать Quizás la última такую pregunta, тему затронуть, когда el читал último вашу tema que me gustaría информацию tocar о вас, es да, уже así. и сейчас, и раньше, Cuando нашел такое интересное leí такое sus выражение, что entrevistas o la Калинович– información sobre это usted, Чехов в юбке, he да, сравнивая его encontrado que как бы alguien высокую la популярность, comparó con громкое Chekhov. чтение, да. Как вы вообще Alguien как dijo, относитесь к этой Pulinovich популярности? es un И что для вас Chekhov con популярность? Потому falda. что как бы тема Чехова это Hablando de su сложная большая popularidad. тема, не хотел бы затрагивать. Вот тема популярности, Entonces, как бы вот что ¿cómo для ve вас usted это misma su éxito, su подстегивает, вдохновляет, popularidad, вот, или la действительно думаете, inspira все время нужно каждый раз сталкиваться o la с ve такими como un серьезными reto, большими, да, проблемами? Что дальше, да, какую дальше, о чем дальше думать? como un Нет, reto para конечно, это decidir qué приятно, когда hago тебя узнают luego на por премьеры delante? и так далее. Ставят на Bueno, por un пьесы. lado Это, es algo muy безусловно, приятно. agradable Ну, cuando te никак не llaman, te отношусь к этой invitan, популярности, потому cuando что я не quieren считаю себя montar tus популярной. obras. А по Bueno, подсчетам, yo no me considero súper социология popular. в процентном соотношении Los в театр ходят sociólogos dicen que 5% россиян. la gente То que есть va очень, al это teatro en очень Rusia маленький процент, это не кино, constituyen это un не, а, 5% de как toda la это población. не тиктокеры, Al не cine van TikTok, más там, это не personas. Инстаграм. En el Вот, internet está todo поэтому, el mundo. если я и En популярна, TikTok, en это Instagram, está очень маленького prácticamente todo количества el mundo. людей. А Es людей, decir, которые si yo soy интересуются popular, феноменом и других, es еще меньше. entre Поэтому, ну, un вопрос pequeño популярности grupo может de gente. интересовать. Нет, Y мне кажется, luego, от меня los не que узнают están только потому, что меня interesados просят, чему я на самом en la деле очень рада. dramaturgia Совершенно actual, понимаю, contemporánea, почему son артисты menos вот todavía. известные. Entonces no Я me общаюсь, reconocen por мне las очень нравится, потому что у calles, меня есть no puedo decir que знакомые soy muy popular. и коллеги, с Yo которыми работали известные conozco, артисты, и когда мы tengo ходили с ними compañeros там o по Москве, что-то colegas обсуждали, это невозможно. que son actores
видела, как y sí que son Чехов populares. просто Cuando salíamos con звучит ellos en такой Moscú, устроен под какой-то yo периметр, vi и lo чтобы que es la сфотографировать, чтобы popularidad, cuando сфотографироваться, это кошмар. siempre les Вот, поэтому, detienen, les paran, что les касается Чехова, piden una ну, foto, un для меня это autógrafo, очень такой es личный difícil. разговор Y en с cuanto a ним, Chekhov, потому yo что no у sé нас a qué se как минимум refería 3 el общих que me качества. comparo con él, pero Вот, 3 con él общих tengo una мотива relación пересечения. bastante íntima. В Creo que области tenemos борьбы с 3 туберкулезом мы оба из momentos que провинции compartimos con и él. из достаточно Los dos такой padecíamos очень обеспеченной семьи, tuberculosis. и Los dos который venimos de потом una свою семью provincia как-то, y помогая además своей de una семье, familia вытянули ее. bastante И humilde мы оба que любим luego Сахалин. pudieron ayudar a su Вот. Но familia. в Y общем и los целом, dos я не queremos считаю себя чехом в меру, a потому что, Sajalín. во-первых, где я и где Чехов, Pero claro, yo no me у меня considero un Chekhov нет con falda, claro que no. мании величия и нет какого-то такого, типа, Espero что que вот, no tengo я второй Чехов. manía Нет. de ser una Я famosa. отдельный Soy una совершенно человек. segunda Но Chekhov, no, Антон claro que Павлович, no. он для меня очень такой Pero Anton персонаж Chekhov para mí es интересный, alguien очень muy личный, очень importante интимный, потому что я y muy читала вот как familiar. раз-таки Yo его diría его que es como una биографию и так далее. relación Мне его действительно íntima. необходимо Yo leí sus почитал бы, cartas, и вот это его su детство, biografía. какой-то молодой Le мужик. tengo Но mucha по сути, я думаю, lástima. что Yo почему sufro mucho спрашивают роль porque él чистой медицины, но murió в a los Италии, 44 мне кажется, años. что очень Y ну, no solo murió последние годы por очень falta de нервно atención ему было и médica, sino беспокойно. Вот, и por действительно, vivir как человека en я una его очень tensión. понимаю. Пьесы не все, Lo entiendo, честно yo creo говоря. que lo Муж entiendo тоже mucho понимает como с persona. возрастом. Quizás no Огромное entienda спасибо, todas sus Ярослава. Я obras, думаю, что, может быть, у pero наших a él sí. гостей будут вопросы, если Muchas gracias, позволите. Yaroslava. A lo mejor Кто-то хочет alguien de спросить, nuestros есть такая colegas возможность. quiere hacerle una Пожалуйста, да. pregunta. А, Здравствуйте, Ярослава. Вопрос из Гранады. Buenas А, tardes, Вот скажите, Yaroslava. Yo пожалуйста, soy de если бы Granada. в Испании Dígame, por захотели favor, бы поставить, si en поставить какую-то из España ваших пьес, quisieran traducir y какая montar una de лучше sus всего obras, подошла бы вот ¿cuál для sería la вот más для людей, которые, adecuada? может быть, были в Испании, да, Я к Seguramente. сожалению. ¿Usted ha estado en может быть, мы España? ждем вас No, в no, гости. no he estado. Приезжайте. Entonces la invitamos. Muy bien, Вот. Как gracias. вы думаете, какая пьеса, вот Entonces, я ¿qué le слушала parece? ваш разговор, мне ¿Cuál de показалось, sus obras что была бы очень sería la интересна именно más пьеса adecuada о para любви esto? пожилых людей. Según Ну а как вы lo думаете, que что бы hemos вы советовали escuchado, в переводе quizás es la пьесы? obra sobre el amor Ну, я entre бы, наверное, personas посоветовала mayores. и «Землю Эльзы», и Sí, ну, yo посоветовала бы, aconsejaría выслала бы ему La tierra пьесу de Elsa. и посоветовала Bueno, бы yo ему самому выбрать, puedo потому что enviar переводчик, cinco obras наверное, это человек, mías который все y и понимает, que el traductor что нужно в его lo стране, elija, потому что я не porque un могу этого traductor знать, que vive en su не, país ну, будучи в seguramente Испании. Но tiene мне кажется, más «Земля Эльзы», да, intuición мое de lo представление que об sería Испании más все-таки много interesante en su рисуют, país. и Sí, много yo creo que la tierra пожилых de таких мам Elsa, sí. прекрасных. И Yo они sé тоже que en все прекрасные, España hay прекрасные muchas образы personas жизни, a las que les совершенно gusta bailar, буржуйские. y no Вот. solo a la Я не gente знаю, может, это и не joven, так, sino но también вот a у la меня gente такое почему-то mayor. Bueno, представление. quizás no es Вот. así, pero Наверное, yo «Земля tengo esta Эльзы». imagen. Да, спасибо, Quizás Инна. sí, Хороший la вопрос. tierra de Дело в том, Elsa. что мы думаем о том, что Gracias por esta хотим эту pregunta, пьесу porque перевести, estamos да, поэтому pensando такие en очень беседы, traducir разговоры sus с obras de драматургом, teatro. такие живые беседы очень важны, потому что Y por esto estos нам encuentros нужно con los понять, какую dramaturgos пьесу son muy переводим. importantes, Пожалуйста, porque tenemos que если есть elegir какие-то вопросы у наших гостей, obras para последняя traducir. возможность, иначе мы ¿Otras заканчиваем, preguntas? потому что сейчас уже в Екатеринбурге уже очень поздно, уже 22 часа. Será la Да. última posibilidad porque en Ekaterimburgo ya son las Ярослава, 10. здравствуйте. Это Энрике Керо, тоже из Гранады. Я коллега Hola, Нины Yaroslava. Кристины. Хотел сказать Yo soy спасибо colega de за Nina, también интересные soy de ответы. Granada. Quisiera Мне было agradecerla лично por estas испытательно respuestas интересно, tan потому что я interesantes. жил в Para России mí почти 90-е personalmente годы. ha resultado súper И, interesante porque yo viví en Rusia en и ваши aquella ответы época, были очень откровенные, очень justamente, интересные. y sus respuestas И просто как раз son увидел muy sinceras y muy то, interesantes что porque нужно yo это поколение на vi самом деле.
justamente vi lo que había vivido esta generación. Estoy totalmente de acuerdo con lo que usted ha dicho en general y sobre todo lo que dijo sobre la libertad. Había muchísima libertad y poquísimo dinero. Y cuando estás libre, pero no puedes comprar frutas para tus hijos, todo se vuelve mucho más difícil. Por eso la agradezco muchísimo por este encuentro. Está invitada a Granada cuando usted quiera, cuando pueda. Estaremos contentos y felices de verla aquí. Muchas gracias, Andrei, por esta entrevista tan interesante. Muchísimas gracias. Да, вы правы, что мне кажется, что огромное количество людей, они как-то Sí, обожглись gracias. вот Yo этими creo que 90-ми, mucha и теперь gente не боятся идти в parece que se школу. То quemó есть en через los какое-то время 90 ты y ahora понимаешь, tienen почему miedo люди de не seguir покупают фрукты adelante. своим детям, потому что Y экономика была ahora плановая, cuando te это был другой enteras тип que экономики. И люди por qué la gente no устроили podía целый рынок comprar этих фруктов. frutas para sus hijos, Создали ¿por qué pasó esto? предположительный Porque материал, то hubo получится, un cambio даже если могли, súper они ничего не drástico могли de la сделать. Рынок economía, надо было que отпустить, antes надо было había сделать какой-то estabilidad, Совершенно верно, había совершенно как верно. это economía сделать? de Вот. planeamiento, y Опустив cuando цены, el конечно, все mercado стало дорого, de и людей repente началась дикая se инфляция, volvió libre, и los это был precios нормальный период. empezaron a subir Это естественный период, если súper ты rápidamente, переходишь от одного hubo типа государства, ну, inflación, условно, там, era un тоталитарного, choque, вот, в fue un другой тип choque para la gente. условно такой, Pero ну, ahora ves que esto es это понятно, но un огромное количество desarrollo людей, они были так lógico. испуганы этим Entendemos por qué 90-ми, что pasó сейчас они esto, сидят и pero говорят, la мы gente никуда не que lo хотим había деваться, мы vivido хотим стабильности, lo стабильности. sintió en su Вот у propia нас Да. piel вот y есть tuvo mucho четкий miedo. Y холодильник, ahora у lo que нас есть quiere es la машина, estabilidad, у no нас есть quiere cambios. холодильник, у нас есть Tenemos какой-то шкаф, все, bienes, достаточно, не надо ваших перемен. los Они устроились. mínimos И вот bienes, это совершенно, мне кажется, no что sé, не очень burgueses. хорошо. Но Tenemos comida en я la говорю, наше nevera, поколение tenemos борется с этим. lavadora, А вот microondas мое поколение y как раз no огромное queremos количество людей cambios. хотят двигаться Pero дальше, и esto это lo noto естественный más en формат. la generación de mis padres. Y mi generación sí Да, que ты очень quiere точно правы во cambios, sí всем, que что вы quiere сказали. seguir adelante. Абсолютно, абсолютно. И более того, к этому Yo estoy de примеру, acuerdo con моя usted, коллега tiene сказала toda следующее, la да, у razón. меня, Mi она, конечно, colega не может купить ha фрукты dicho, детям, при том, что она получала нормальную зарплату в Калифорнии me contó для una того cosa. времени. Она Ella либо купит автомат, no либо podía найти деньги comprar для того, чтобы купить фрукты, да. И действительно, это frutas чувство, para sus это hijos чувство, сложное y чувство, me потому что comentó действительно que тогда, es особенно в начале una 90-х, sensación они, люди, не понимали muy, вообще, да, muy как это complicada. могло произойти и как Y además дошла ситуация до que такой, la gente en особенно aquel momento no до такой степени entendía сложной, да, cómo как для había них. podido pasar todo esto, Короче, cómo у la вас situación pudo совершенно, volverse вы очень хорошо, мне очень tan нравится, как вы extrema. пишете, ваши спектакли Entonces, уникальные на me самом деле. gusta Я mucho думаю, что cómo можно было бы analiza их la situación, адаптировать me gusta и cómo поставить в escribe Испании. y На эту sus тему obras son говорили únicas. раньше, Yo creo но que se потребуется мне podría некая адаптация для того, adaptarlas чтобы их адаптировать. y Не то, что некая, а montarlas вообще их en адаптировать, España. потому что Quizás правильно habría que вы говорите, adaptarlas, es все decir, no solo traducir, происходит на фоне sino определенного hacer мероприятия, но una люди есть especie люди, de да, и, adaptación. La и вы gente es, абсолютно en правы realidad, во es всем, что вы сказали igual en сегодня по этому todos los поводу. Мне países. очень нравятся ваши рассуждения, Y несмотря на то, что вы очень me молодой gustan писатель. mucho sus reflexiones, Вы a рассуждаете pesar de действительно que очень, usted es очень muy верно joven, и очень умно. usted Поэтому analiza огромное вам спасибо y еще раз. Я reflexiona de верю, una вы manera успешны. muy inteligente. Как приятно. Y А, gracias, Да. Andrei. Ярослав, у меня тоже к вам вопрос, если можно. Здравствуйте, я Yaroslava, из yo Пермской también области. tengo una pregunta para usted. Buenas tardes, soy Скажите, Ana Siliunas ваше de Barcelona, de la мнение по Casa de Rusia de поводу, Barcelona. по поводу ¿Cuál es современности su других. А мне кажется, что это opinión как-то не sobre la достаточно. dramaturgia actual? ¿No le Очень мало parece que известно. quizás
es muy poco conocida, es demasiado poco conocida. Yo soy crítico teatral y he crecido en una familia teatral, viví entre los bastidores. Y, pero yo tengo la sensación de que cuanto más tiempo pasa, ah, menos resultados hay. Me refiero a que acabo de volver de Moscú. No puedo decir que, que los teatros estén vacíos. No, no, a pesar de las restricciones, incluso la gente va al teatro. Pero a pesar de esto, ah, la dramaturgia actual parece que tiene como una especie de barreras. ¿Qué piensa usted? ¿Qué se podría hacer para propulsar más a los nuevos autores? Quizás el problema se radica en que los autores jóvenes a lo mejor hablan de los problemas que otra gente más mayor, por ejemplo, no quiere ver, no quiere pensar en estos temas. ¿Qué pasa? ¿Cómo le parece? Me interesa mucho su opinión y gracias de antemano por este encuentro, por sus respuestas y gracias, André. Мне так кажется, что тут Vale, gracias por su pregunta. первая A mí me причина — parece это que hay varios невероятная motivos. El косность primero es провинциального русского театра. Я не говорю сейчас про Москву. Москва quizás неплохо знает современную драматургию, el особенно apego a la современную авангардистскую. tradición Потому что del люди разные, все teatro хотят смотреть на clásico разное. А если, ruso, например, это del какой-то teatro провинциальный город, provincial где ruso. есть театр драмы, театр Si se пука trata de и una театр для ciudad зрителя, que no каждый sea театр сам Moscú по y San себе, у него Petersburgo, включается самоцензура. tomamos Он, una во-первых, ciudad очень donde hay боится, un teatro de, что ему что-то скажут начальство, dramático, un например, teatro что там какие-то de правила сломают или marionetas что-то еще, y un какая-то teatro традиция. infantil. Во-вторых, ему нужно Entonces, платить la автору, administración своим del театрам часто, teatro они думают, зачем? siempre Можно же ve, поставить мертвого. desde el principio Вот. ve И в-третьих, problemas. Hay que pagar al они autor боятся, vivo. Es mejor потому entonces что люди montar a un часто autor говорят, muerto. я это каждый день на улице вокруг Luego, себя si вижу, hay зачем algún мне это в театре? Я в театр пришел, reto, чтобы si посмотреть hay красоту, чтобы все в красивых un костюмах estilo, вышли, por сыграли во мне ejemplo, там Ромео и eh, Джульетту. que Мне si просто en la нужно obra посмотреть, и мне encontramos будет приятно. И palabrotas, я сижу в esto красивом les da платье, и на miedo. сцене все в красивых платьях. А тут что такое? Я Y сижу в luego los красивом платье, temas а на сцене desagradables все бегают в tampoco каких-то непонятных чем. les tampoco les Как-то gustan. Por неправильно. ejemplo, si vemos una obra clásica, Мне кажется, именно с этим el связано, с espectador одной disfruta. стороны, Pero театры si боятся, не ponemos хотят, не хотят una быть obra que лишними, habla de хотят не problemas всем давать actuales, какого-то лишнего la шума. gente no Вот. disfrutará. А с другой Es decir, стороны, la administración no quiere как-то и escándalos режиссеры, o наверное, no неправильно quiere продвигают современные пьесы. temas desagradables. Вот. Y И por otro lado, с quizás третьей tampoco стороны, hay наверное, тут еще tantos то, что понятие autores. новой драмы размылось. Ну, то есть Es el как-то segundo она была motivo. нулевые, в Y el десятые, но tercer сейчас motivo что-то там sería по-другому. Сейчас каждый el пошел свою que дорогу, и каждый la драматург как-то noción сам del протаптывает nuevo свою дорожку, drama чтобы вот ahora está como muy объединить какое-то borroso. мнение, что вот все пьесы вот Cada это новая uno драма, сейчас этого нет. Каждый escribe занял a lo какую-то нишу, suyo. какой-то свой No уголок, podemos кто-то decir que занимается estamos там unidos. документальным, Cada полудокументальным autor театром, ocupa кто-то su занимается nicho. таким репертуарным Uno se театром и так далее. ocupa del teatro Кто-то занимается documental, современным otro там teatro de крутым repertorio, театром otro типа, más de пишет пьесы, которые ставят teatro условно в опен-эйрах, moderno, например, ну, таким совсем уже новыми para, por формами. ejemplo, И el как-то director разбрелись Vokostrelov, вот эти es люди из decir, новой драмы, все que разбрелись по quiere своим nuevas уголкам. formas, Как que решается quiere эта ситуация? Она решается. provocaciones. И действительно, тут ¿Cómo нужно decidir, сказать, cómo что resolver esta situación? огромный вклад Yo creo в que es это вносит posible Семен Члаевский, mejorar la театральный situación. критик, продюсер. Alex Который говорит, предложил Slayevsky, устраивать productor y лаборатории crítico современных teatral, пьес. Вот aportó просто mucho приезжают 4 режиссера, вот они a берут 4 esto. пьесы Él современных, propuso a organizar там laboratorios сначала театр basados выбирает, en потом выбирает obras режиссеров, они их modernas. ставят за Por неделю, ejemplo, эскизы спектаклей, hay и это 4 обсуждается, и obras, огромное количество vienen
los directores de teatro eligen una obra Янки тоже делали y интервью luego с empiezan a colaborar истории. Да, el это autor, делала уже el по autor следам таких y el лабораторий. director. Это делала También lo hizo el laboratorio de Irina Елена, Пексимова, ну, в общем, неважно. también Что такое? Elena, Вот, ahora no me часто acuerdo забываю. el apellido. А, Bueno, lo Груева, hacen Елена varias Груева personas. Да, точно. занималась Elena этой Grueva, лабораторией. Но sí, сейчас me это acordé. тоже лаборатория Elena появилась Grueva. у Паши Руднева, и этих лабораторий становится все Luego больше. Pavel И сейчас, например, Rudnev Союз y театральных siempre деятелей aparecen наш, más. он Y ahora запустил la новый unión кластер творческий, del к ним teatro принадлежал санаторий театрального работника в ah, советское время еще. Он долго ahora стоял ну, empieza каком-то a запустении, и reconstruir сейчас они решили там un сделать что-то другое, edificio сделать que era un миротворческий sanatorio кластер. И soviético вот только так antiguo это решается. На самом y деле quieren нужно лично convertirlo экономить en трудами un así режиссера. llamado Через clúster лабораторию, через что-то еще. Потому что нет ничего para estos laboratorios. красивее в мире, чем личный контакт, личные Yo creo отношения, que личные дружбы. Конечно, todo если se вы desarrolla a base de с режиссером contactos друг другом personales. вдохновились, вы La любите gente друг se друга, он захочет conoce, ставить ah, пьесы, se вот, conocen el autor и y так далее. el Просто director, очень долго, мне se кажется, что interesa. интриги, они были как бы в Entonces, en инициаторах. Вот я написала colaboración, пьесу, давай ее нам, en la colaboración а мы что-нибудь с nacen ней сделаем, nuevas давай на cosas, премьеру пригласим. porque И вот antes как-то los так. dramaturgos estaban un Все poco равно, когда ты fuera del идешь на премьеру, teatro. El невозможно без dramaturgo премьеры. Ну escribe почему su режиссеры? texto, Ну, никто lo da не al работает teatro y вместе. luego ve el Поэтому я estreno ужасно рада, причем y я no сама уже participa работала en el педагогом, montaje. работаю педагогом на таких лабораториях. Yo estoy muy Мне ужасно contenta de важно и que ужасно интересно, ahora чтобы sea diferente. Yo participé en varios драматургии режиссеры laboratorios e общались. incluso Вот это, мне trabajé como кажется, самое важное. pedagoga, Не como только личный контакт. profesora. На самом Para mí деле, lo вот esencial es que los Елена Гремина и dramaturgos Михаил Угаров, y если вы слышали, ну, los наверняка слышали, directores они сделали y los прецедентное actores дело, которое estén en совмещал contacto. танцев Elena Gremina вот, и con для sus того, чтобы куда-то colegas вообще hicieron встружить una gran всех, obra. познакомить. И Елена Гремина, и Ellos Михаил Угаров, dicen и que Каледа в том числе, они сделали огромное дело. Mikhail Даже не Ugarov, говоря о том, Elena что они Gremina почему-то y научили так Nikolai блестяще дружить. Koleada. Они Ellos свели, они dicen que познакомили. А дальше tenemos que уже trabajar все todos начинают juntos, nos работать tenemos que как conocer. некий питательный компост, La- где люди los соединяются в artistas хаотичном se порядке, conocen придумывают y какие-то luego проекты, ya и вот они уже en все este друг друга знают, medio, и вот уже en esta приходит режиссер и sustancia, говорит, хочу empiezan a поставить nacer пьесу nuevas Московской, ideas, а больше nuevas formas, ничего не хочу. И если вы в театре своем не поставите пьесу porque Московской, я с вами работать не буду. Вот так вот это работает. antes Ну, я un думаю, что director мы podía движемся в decir, yo нужном solo quiero montar правильном. la obra de Спасибо tal большое. autora, de Да, да, Vaiskovskaya, спасибо. ¿no? Спасибо большое, Елена. Sí. Очень интересный Ahora tiene que пример ser обработанный. diferente. И Muchas спасибо, gracias, Ярослав. Ярослава. Ну что, мы Es будем una заканчивать. pregunta У muy нас уже нет. interesante. Огромное Bueno, спасибо, vamos a ir Ярослава, terminando. что вы нашли время. Muchas gracias Несмотря на por столь поздний encontrar час, да, tiempo большая de разница estar времени con между nosotros a pesar de la Испанией. hora, Мне было de la очень И приятно с вами diferencia. поговорить. да, да, И спасибо вам представить, большое. Para как mí ha дальше sido цветет, muy у меня есть interesante. Испания. Она вообще просто Y существует, ver que en и alguna вы parte можете está теоретически к España, этому donde hay даже primavera, donde hace calor, no es algo у нас не teórico, очень sino просто все цветет, parece у que нас es algo климат real. так себе. Aquí todavía no, Это aquí todavía испытание hace нашей frío, por eso lo digo, pero lo Да, compensamos была por очень el теплая calor встреча. humano. Огромное спасибо вам. Спасибо. Извините еще Sí, es за то, что verdad, я ha стал sido un так encuentro очень caluroso, muy agradable. Perdónenme por Удачи estar en вам. un tren. Gracias a Будем держать todos y встречу на mucha интервью. suerte, И удачи Yaroslava. вам и всем Vamos a хорошего. С elegir праздником. Спасибо. До obras para свидания. traducir. Hasta luego.